Дорогие друзья, дорогие зеленоградцы, решите мне поздравить вас с 55-летием. Ваш замечательный город, даже страшно назвать его спутником города Москвы. Это просто отдельный, красивый, умный, замечательный город, куда нам очень приятно приезжать, выступать, общаться со многими людьми. Поздравляю вас, желаю вам всего самого лучшего, самого доброго, светлого и многих-многих лет жизни на славу России.